Ой, с приходом осени и дождей хочется тепла и уюта. Я давно планировала сделать дома такой фальш-камин. Вот получилось, сделала. Денег пошло немного, я его слепила из того, что было. Вот у меня была старая полка, я ее не выбросила. Это будет основой для камина. Потом я нарисовала чертеж. Купила плитку гипсовую, которой я буду его обкладывать. И остались вот такие вот пеноплекс листы, которыми утепляют дома. На основании полки из пеноплекса сделала каркас. Делаю его вот этой вот монтажной пеной. Пена, в принципе, хорошо соединяется и обрезается ножом. Сделала вот такую вот перекладину, перемычку, чтобы укрепить панели. Обклеила уголочками, чтобы выровнять, так сказать. Вот таким вот клеем жидкие гвозди приклеила декоративный багетик. Облицовывала гипсовой плиткой, которую клеила вот таким монтажным клеем на полиуретановой основе. Предварительно, конечно, прогрунтовав плитку и пеноплекс. Вот так вот у нас получилось. Порошок для швов развела с водой и им позатирала все вот эти вот швы между плиточкой. Мурка всегда контролировала процесс моей работы. Красила я акриловой эмалью по камню. Задекорировала край тоненьким вот таким отделочным багетиком. И здесь вот по краям тоже. Верхнюю панель пеноплекса я красила 3 раза, потому что он плохо впитывал краску. Ну и, конечно же, чтобы был идеально белый цвет. После того, как краска высохла, я его полакировала. Лак по камню. Он не имеет запаха и быстро высыхает. И в итоге вишенка на торте сам камин. Само сердце тепла и уюта. А в самый низ можно положить для декора дровишки. Скоро Рождество, будет что украшать. Самое главное, стало уютно и тепло.